Однажды, ранним утром, когда солнечные лучи только начали пробиваться через окна школы, директор Джонатан Рид, человек средних лет с крепкой фигурой и заботливым лицом, неспешно шел по коридору. Его внимание привлекла уборщица Мэри Энн. Она была тихой, незаметной женщиной с простыми чертами лица и темными волосами, завязанными в тугой узел. Каждый день она приходила на работу рано утром и уходила позже всех, оставаясь в тени и выполняя свою работу с преданностью и педантичностью. В тот утренний час, когда другие сотрудники только начинали приходить в школу, она склонилась над ведром, медленно вытирая пол. Джонатан, проходя мимо, почувствовал, как его сердце немного сжалось. Она выглядела уставшей, и в этот момент она подняла руку, чтобы поправить свои волосы. Рука ее была в форме, но рукав немного сдвинулся, открывая секрет, который поразил директора. На ее предплечье виднелся большой темный синяк. Это не был случайный ушиб, а что-то более глубокое и тревожное. Хотя Джонатан был опытным директором и привык решать проблемы изо дня в день, это открытие вызвало у него беспокойство. Он не мог позволить себе подать виду, но в глубине души понимал, что что-то не так. На следующий день он пришел пораньше и снова увидел Мэри Энн. Теперь ее предплечье было не единственным местом с синяками. Их стало заметно больше. Он встал на путь расследования, решив, что не сможет оставаться безучастным. В течение следующей недели он начал собирать информацию о ней. Просмотрев записи с камер видеонаблюдения, он заметил, как она всегда приходила и уходила одна. По часам ее выхода и прихода можно было сказать, что у нее не было обычной жизни, вне стен школы. Она будто бы жила только для работы. Опросив охрану и коллег, Джонатан понял, что практически никто не знал, где она жила. Ее жизнь не пересекалась с другими, как будто ее существование ограничивалось только стенами школы. Постепенно решимость мучила его. Завтра, в пятницу, он решил следить за ней. После работы он столкнулся с терзаниями и переживаниями, но все же поехал за ней. Он ехал с осторожностью, стараясь не привлекать внимания к себе. Его машина остановилась, когда она добиралась до окраины города, в район, где улицы не имели названий, а дома стояли слишком близко друг к другу, как будто накапливая свои тайны. Издалека он увидел, что она припарковалась и вышла из своего старенького авто. И тут произошло то, что Джонатан никогда не смог бы ожидать. Из дверей ее дома вышел высокий мужчина и грубо схватил Мэри Энн за плечо. Он не просто схватил ее, он, похоже, владел ее и ее жизнью. Она даже не сопротивлялась, просто опустила голову и вошла внутрь. По ее мимолетному взгляду было видно, что это не первый раз. Джонатан не знал, что делать. Ему было страшно, но он понимал, что должен действовать. На следующий день он собрал документы и созвонился с соответствующими службами. Написав заявление, он не был уверен, поможет ли это, но чувствовал, что не может оставаться безучастным. В течение недели дом, где жила Мэри Энн, посетила полиция, социальные работники и адвокат, которого он нанял за свои средства. Когда они вошли в дом, над которым нависали темные облака страха и отчаяния, Мэри Энн не была единственной жертвой. У нее нашли не только следы физического насилия, но и документы, указывающие на то, что она долгие годы находилась под финансовым и психологическим контролем. Ее жизнь оказалась номинально управляемой тем самым мужчиной, который пару раз с грубыми упреками ожидал ее возвращения. Когда новость о ее ситуации разошлась по школе, коллектив был потрясен. Никто и подумать не мог, что за спокойной улыбкой уборщицы скрывалась такая боль. Мэри Энн временно покинула работу, и на ее имя начали поступать пожертвования от сотрудников и родителей учеников.
Даже те, кто ранее никогда с ней не общался, стали вносить свой вклад, желая помочь ей обрести новую жизнь. Директор Джонатан обеспечил ей юридическую защиту, временное жилье и счел должным предложить незанятую должность в административном отделе. Когда он встретился с ней и объяснил, что будет делать, в ее глазах заиграли слезы. Она не могла говорить, но ее взгляд напоминал «спасибо». Это простое благодарение было достаточно. Поступок Джонатана не обсуждали громко, но все знали, кто начал это движение. Он не хотел славы, не искал внимания. Он просто сделал то, что считал правильным. Эта, наделенная смелостью простая работа, напомнила всем, что мы ходим по этой земле не в одиночку. Есть люди, нуждающиеся в нашей помощи и поддержке. С течением времени Мэри Энн обрела новую жизнь. Она не сразу вернулась в школу, но ее присутствие чувствовалось даже в ее отсутствии. Службы поддержки работали с ней, и она постепенно восстанавливала свои силы. Когда она, наконец, вернулась в школу, большинство учеников и сотрудников встретили ее с радостью. Ее восстановление стало символом победы над котами и мраком, которые раньше оставались скрытыми. Люди начали замечать, что в ней появилась новая искра. Она пришла в школу не только как уборщица, но и как человек, который почти потерял все. Теперь она знала, что есть надежда, и это отражалось в ее поведении. Она стала более открытой, начала участвовать в школьных мероприятиях и даже помогать Джонатану организовывать различные программы для студентов, направленные на понимание насилия и первой помощи жертвам. Во время одного собрания с родителями, когда Джонатан и Мэри Энн заняли центральные места, она взяла слово и с чуть дрожащим голосом рассказала свою историю. Она говорила о том, как важно замечать людей вокруг, их страдания, и самое главное, что никогда нельзя оставаться равнодушным. «Я была одна, но теперь я знаю, что есть те, кто готов меня поддержать. Используйте свою силу, чтобы помогать другим», — призывала она. Это послание не осталось незамеченным. Родители, ученики, учителя — все слушали ее с большой внимательностью, и когда она закончила, зал наполнился аплодисментами, которые вознеслись высоко, как ее собственный дух, вновь обретенный и свободный. Услышав ее слово, многие решили следовать ее примеру. Многие начали задумываться о том, каковы их собственные отношения к другим, и как важно не оставаться в стороне. Это не просто была история о едином случае насилия, это было пробуждение. Школа стала местом, где общались о проблемах и делились опытом. Начались дни доброты, где каждый имел возможность сделать что-то доброе для другого. Джонатан следил за этим движением с гордостью. Он знал, что его усилия не были напрасными. Каждый раз, когда он видел Мэри Энн, его сердце наполняло теплом, когда он замечал, как она вновь обретала жизнь. Ее преданность и сила духа вдохновили многих, и именно это чувство единства стало тем сияющим светом, который освещал путь для больших перемен. Таким образом, за пределами стен этой школы произошла небольшая, но важная революция. Люди начали понимать, как важно замечать, поддерживать друг друга. Каждый урок, каждый рассказ, каждый мимолетный взгляд — все это стало частицей общественного благосостояния, где забота о других казалась неотъемлемой частью повседневной жизни. Прошло несколько месяцев, и уже начало нового учебного года снова принесло утреннюю роскошную волну новых студентов, пришедших в школу. Мэри Энн вновь стала частью коллектива, но не просто как уборщица. Она заняла свою новую должность в административном отделе, где теперь могла внести свой вклад в создание новой, более безопасной и дружелюбной атмосферы для всех. Служа примером и показывая, что жизнь продолжается, она знала, что сможет помочь многим другим, кто, возможно, пройдет через то же самое, что и она.
Каждый раз, когда жизнерадостные дети смеялись и играли во дворе, она чувствовала, что ее история не завершилась, а только началась. Сложная глава жизни, переплетенная с болью и страданиями, превратилась в мантию силы, которую теперь можно было носить с гордостью. Каждый шаг, каждый успех, ее маленькие победы, которые она делила с теми, кто поддерживал ее и помог. Теперь она знала, что изменения начинаются с каждого из нас. Она стала настоящей живой легендой этой школы, и ее имя навсегда оставалось написанным в сердцах людей. Итак, наступил новый день, когда дух единства прорастал, как цветы весной. На встречах учителей и во время мероприятий все говорили о необходимости заботы и уважения. Судьбы, которые когда-то были переплетены в тени, теперь стали частью яркого светлого кольца, где каждый был важен. Эта история о Джонатане и Мэри Энн — это не просто рассказ о добре и зле, но и о том, как маленькие поступки могут изменить жизни других. Мы все способны на великие дела, если только проявим немного человечности. И помните, основных историй в жизни много, но каждая из них имеет значение. И, возможно, ваша следующая история начнется с простой доброты.